Пока парус не поднять. Здесь добрый ветер, Эйвор. Я вижу монастырь!
Покажем ублюдкам! Ну же, помоги мне! Thank you.
задача. Помогите! Помоги мне, скорей!
Учился готовить? Меня прокляли? Просто не выходит. Глупец. Ты глупец. Простофиля. Вот в чем дело. Думаешь, все знаешь, а сам дурак дураком. Что не так? Что мне сделать? Я разучился готовить? Меня прокляли? Просто... Не выходит. Глупец. Ты глупец. Простофиля. Вот в чем дело. Думаешь, все знаешь, а сам дурак дураком. Пахнет вкусно. О, не надо, прошу. Меня и так уже все злит. Не хватало еще, чтобы мне лгали в глаза. Это комплимент, Сакс. Не отвергай его. Кстати, что ты там варишь? Это мой ледочестерский соус. И не выговоришь. А что с ним не так? Недостоин он своего длинного названия, вот что не так. Я все испробовал. Бог свидетель. Но никак не могу добиться нужного вкуса. Пора просто сдаться. Да, очень похоже на то, не поспоришь. У тебя совсем случайно нет при себе угря? Нет, как раз сегодня я угря с собой не прихватил. Я всю местную рыбу испробовал, кроме него. Полагаешь, как раз его и не хватало, чтобы спасти твой соус? Есть только один способ выяснить. Ладно, если поймаю угря, то принесу. О, да. Я должен испробовать все. Спасибо тебе.
Из-за рыбы дна не видно.
Сколько тут вкусной рыбы. Вот твой угорь. Отлично! Давай в котел его. А, все готово. Не желаешь? Попробовать это? Да, мне очень нужна непредвзятая оценка. Бери побольше, не стесняйся. Что скажешь? Нет, нет, не очень. Боже. Пробовал я и хуже. Что же, теперь все, хватит. Пора собирать вещи. Может, с плодами другого королевства получится что-то путное. Куда пойдешь? В Вустер. Но будь я проклят, если назову соус в честь этого жалкого городишки. Спасибо за помощь. Я небольшой любитель данов, но благодаря тебе могу двигаться дальше. Одно последнее одолжение. Отнеси, пожалуйста, это варево в грот под моим домом. Видеть его не могу. Прощай. Удачи. Оно тебе точно пригодится.
Бдительная тут стража. Сдохни, сволочь! Thank you.
стороне! Сюнин, разведай местность. Все вместе! Делай, как останови! Я! Обходим!
Покажи, что там впереди. Yeah.
Смотри, Сюнин.
Mm-hmm.